Всем привет, меня зовут Элина Федорова, и, как вы знаете, у меня есть своя онлайн-фитнес-платформа. И, наверное, один из самых часто задаваемых вопросов мне – это как избавиться от целлюлита. Я бы сказала так, 90% женщин переживают насчет целлюлита. Ну так вот, сегодня я решила посвятить видео этой теме, я вам расскажу все, что я знаю, и я очень надеюсь, что видео действительно станет для вас полезным. Когда я впервые узнала о целлюлите, я, наверное, была даже не подростком, а ребенком. Кто-то мне сказал о том, как узнать, есть ли у тебя целлюлит или нет, и подразумевая под этим словом чуть ли не какое-то страшное заболевание. Ну, по крайней мере, тогда это для меня так звучало. Мол, нужно просто прижать кожу сильно, где-то на ноге, на бедре, либо на попе, и посмотреть, будут ли там такие ямочки, бугорки. Если они будут, значит, у тебя есть целлюлит. Я помню, я прижала кожу на ягодице, либо на бедре, и увидела эти ямочки. Я была в шоке. Как так? У меня уже есть этот целлюлит. В общем, ребят, ситуация у меня не изменилась. В принципе, у меня такой же целлюлит и сейчас. То есть, если я смотрю на себя в зеркало, фотографируюсь, снимаю себя на видео, у меня абсолютно нет целлюлита. То есть, он невидимый. Но если вот я сильно прижму кожу на ягодицы, то я увижу там тоже вот эти вот ямочки, так называемые. Если говорить о моем личном опыте, что я видела у других людей, знакомых, я видела, что есть худенькие девочки, у которых есть целлюлит, есть полные девочки, у которых есть целлюлит, профессиональные спортсменки, которые каждый день занимаются спортом, правильно питаются, но у них тоже порой бывает целлюлит. Профессиональные танцовщицы, они занимаются физической нагрузкой ежедневно, и у них тоже есть целлюлит. Супермодели, актрисы, у которых есть уйма возможностей, чтобы оплачивать диетологов, профессиональных тренеров, нутрициологов, делать пластические операции, собственно, то, что они и делают, но тем не менее с целлюлитом они не могут справиться, потому что у некоторых он есть. Так что же это за болезнь такая странная? У кого-то она есть, у кого-то нет, и непонятно, как от нее избавиться. Давайте немного углубимся в историю. Понятие целлюлита возникло в 1920 году. Один французский врач открыл, в кавычках так сказать, понятие целлюлит. Но он это не определял как какое-то заболевание, либо отклонение. Он просто определил этим словом состояние кожи человека. Также потом врачи начали употреблять такое словосочетание, как апельсиновая корка. То есть это было такое, как сленговое выражение, ассоциируя вот эти вот ямочки с кожей апельсина. В общем, все бы ничего, но где-то в 70-х годах одна американка, владелица салона красоты в Нью-Йорке, решила написать книгу о том, как бороться с целлюлитом, где она во всех красках расписала, насколько это некрасиво, ужасно и вообще опасно для здоровья. Потом одновременно с этим выходит книга одного врача-диетолога, который предлагает свою какую-то особенную диету, которая помогает избавиться от целлюлита. И они начинают друг друга рекламировать и, естественно, зарабатывать на этом деньги. Они даже придумали какую-то теорию о том, что целлюлитная ткань, она имеет в себе какие-то токсины, которые просто каким-то ужасным способом влияют на наш организм, и вообще все очень плохо. И, в общем, они сделали все для того, чтобы напугать женщин по всему миру, внушить о том, что это очень плохо, очень некрасиво, очень опасно для здоровья. И, конечно же, спрос на их продукцию очень вырос. Конечно же, этим воспользовались другие косметологические компании. До этого никто, конечно, не слышал о целлюлите, но тут все подхватили эту тему и давай делать какие-то крема, различные процедуры, и все это продавать. И, конечно же, спрос на эту продукцию пошел просто на ура. В начале 90-х бьюти-индустрия все думала о том, как повысить продажи и как зарабатывать еще больше. И они придумали новый термин – скрытый целлюлит. Как понять, что у вас есть скрытый целлюлит? То есть нужно прижать сильно кожу там в области ног, бедер, там ягодиц. И если у вас будут вот эти ямочки, это говорит о том, что у вас уже скрытый целлюлит, и с этим нужно срочно что-то делать. 98% женщин всего мира, естественно, обнаружили у себя скрытый целлюлит. Он есть практически у всех, если сильно сжать кожу. И, конечно же, все побежали покупать какие-то крема, которые обещали исправить ситуацию и предотвратить развитие этого страшного целлюлита. Я начала изучать тему целлюлита. Все же, что это такое, различные исследования врачей и так далее. Я поняла, что не существует единой точки зрения среди врачей. И также не проводилось все-таки достаточно много исследований на сей счет, чтобы точно определить все же, что это такое отклонение, либо нет. Но большинство врачей сходятся на том, что это никакая не болезнь, это просто такой косметический недостаток, который не нравится женщинам по той причине, что им это внушили. Также я наткнулась на статью одного врача-мужчины, который написал свое мнение насчет того, что такое вообще целлюлит. Так вот, почему вообще называется целлюлит? В медицине любое воспаление какого-либо органа, оно как бы имеет название этого органа, а потом добавляется окончание «ит», там ринит, бронхит, аппендицит, гайморит и так далее. Так вот, целлюлит это означает воспаление жировой клетчатки. Как
Как вы знаете, под кожей у человека, да, есть жировая прослойка. Она состоит из особенных клеток адипоциты. То есть это клетка, внутри которой есть такая большая жировая капля, вокруг нее цитоплазма. И также вот эти клетки, их очень много, они между собой соединены в такие мешочки. А эти мешочки, в свою очередь, соединены в более такие большие структуры. Особенность каждой клетки — это то, что она запрограммирована накапливать в себе жир. И она может растягиваться там в сотню, в 1000 раз больше, да, своего размера. Но дело в том, что каждая клетка, она накапливает жир в разной степени. Одна накапливает больше, другая меньше. И мы можем видеть, что структура всего этого получается за счет этого неоднородной. В идеале, конечно же, если бы все клетки жировые работали в унисон, если бы они росли одинаково, то тогда бы поверхность была бы, наверное, ровная. Но анатомически это не так. То есть человек устроен по-другому, природа другая жировой ткани. В общем, исходя из всего этого, мы понимаем, что целлюлит — это никакая не болезнь, не отклонение, просто человеческий организм так устроен, так ткани внутри нас устроены. Почему у женщин больше целлюлита бывает, например, чем у мужчин? Ну, потому что просто так мы анатомически по-разному устроены. У мужчин больше мышечной массы, у женщин больше процента жира в организме, ну и за счет этого. Если теперь говорить о способах устранения этого самого целлюлита, возможно ли это вообще, либо нет, я вам сейчас расскажу о тех способах, которые вы, скорее всего, знаете, и вам расскажу, насколько они действительно рабочие. Ну, во-первых, есть самый радикальный способ — это липосакция, то есть это высосать каким-то хирургическим способом, вырезать, не знаю, убрать этот жир. На самом деле это очень опасная и порой не всегда эффективная процедура, потому что когда жир убирают, не всегда это делается равномерно. То есть жир можно высосать, но очень часто такое бывает, что жир подкожный становится еще более неравномерным. То есть эта ситуация только усугубляется. Жира становится меньше, но вот этих бугров становится больше. И еще дело в том, что когда вы его убираете, потом новый жир, он будет все равно накапливаться. Если вы не поменяете образ своей жизни, если у вас будут поступать новые калории, все это будет снова превращаться в жир, все равно будет происходить те же самые процессы. Жировые клетки будут наполняться в разной степени, одни больше, другие меньше, и опять эти неровности будут, и никуда они не денутся. Все процедуры, которые направлены на борьбу с целлюлитом, это обертывания различные, массажи, лимфодренажные массажи, массажи банками, вот сухая щетка. Это все то, что улучшает кровообращение, там создает приток крови, то есть лимфа разгоняется, тем самым создает такую некую припухлость, что ли. Этот целлюлит, он просто становится менее заметным, то есть он по сути никуда не девается, но эти все процедуры, они имеют очень кратковременный эффект. Достаточно перестать это делать там 1 неделю, как бы, и снова целлюлит, он вылезет и будет такой же, как и был. И если у вас есть очень много времени и много денег, чтобы постоянно, регулярно все это делать, вы хотите, то, конечно, вы можете это делать. Но я бы не стала относиться к этому фанатично. То есть, безусловно, я люблю массажи, потому что мне просто это в кайф. Мне нравится пользоваться увлажняющими кремами, просто чтобы кожа была мягенькая, чтобы хорошо пахло. Но как бы покупать какие-то супер дорогие антицеллюлитные крема, это вообще бестолково. Они вообще не работают. Делать какие-то супер дорогостоящие процедуры, которые опять-таки дадут вам результат максимум на 1 месяц, и потом страдать и нервничать по поводу того, что этот целлюлит снова возвращается, это просто какой-то замкнутый круг, и это не имеет никакого смысла. Самое эффективное, что может быть, это похудение, если у вас есть лишний вес, и это спорт. Почему? Когда вы худеете, естественно, у вас жировая прослойка уменьшается, и, конечно же, целлюлит тоже может исчезнуть. Но не всегда. Иногда бывает такое, что вот эта вот жировая прослойка, она уменьшается, но это происходит тоже неравномерно, и вы можете тоже как бы похудеть, а целлюлит останется. Но опять-таки, это генетика. Когда вы занимаетесь спортом, безусловно, у вас появляется больше мышечной массы, и это улучшает состояние как бы вашего тела. И когда вы занимаетесь физическими нагрузками, кожа становится более упругой, как бы более плотной, и за счет этого это тоже будет визуально скрывать тот целлюлит, который есть внутри. Также, когда есть все-таки легкий загар на теле, это тоже визуально тело выглядит более ухоженным, и как бы целлюлит становится менее заметным. Это то, что действительно работает. Самое разумное — это питаться правильно, исключить вредные продукты, соблюдать водный баланс, и обязательно должен присутствовать спорт. Также вы должны понимать, что с возрастом процент мышечной массы у человека, он снижается, он становится меньше, также там вырабатывается меньше коллагена, и упругость кожи тоже теряется. Поэтому даже если у вас сейчас целлюлит не заметен, очень важно заниматься спортом, чтобы в будущем у вас целлюлит появился как бы в меньшей степени и появился, например, гораздо позже, чем он может появиться. Это особенно работает, чтобы предотвратить. Всегда предотвратить проще, чем уже бороться с последствиями. Если вы понимаете, что вы занимаетесь спортом регулярно, что у вас чистое правильное
правильное питание, водный баланс, а целлюлит все равно не уходит, я тут рекомендую просто сместить фокус своего внимания. Ребят, это не самое страшное. Я вообще не считаю это такой супер большой проблемой. На самом деле, если вы слишком придаете много значения важности какому-то своему якобы, назовем это недостатком, вы направляете туда свою энергию. Чем больше вы направляете туда свою энергию, свое внимание, тем больше эта проблема становится заметной для других людей, которые вас окружают. Они будут это тоже еще больше замечать. Наверняка вы сами замечали, что когда человек при общении с другими чувствует себя неуверенным, вот представьте, девушка пришла на собеседование, на свидание, и она все время думает о том, что какая она полная в этих джинсах, вот либо тут животик, либо еще чего-то. То есть она все время в той или иной степени вот чувствует какой-то дискомфорт по этому поводу, и человек другой, он просто это чувствует. Он думает, так, что-то с этим человеком не то, какой-то он странный, как-то он себя неуверенно ведет. Это на каком-то даже подсознательном уровне чувствуется, что человек сам себе не нравится, и ты начинаешь уже оценивать и искать какие-то, выискивать какие-то недостатки, и ты их находишь. Это реально так работает. И наоборот, когда человек себя любит, когда ему все в себе нравится, когда он не думает о своих недостатках, то другие люди тоже их не замечают. Вот представьте, когда вы видите жизнерадостного человека, который уверен в себе, вам в голову не придет смотреть на его попу, на его бока и там выискивать что-то где-то, что-то не так. Это я сейчас, ребят, немножко ушла от темы, это уже, мне кажется, может быть темой для другого видео, что касается энергии, уверенности в себе, общения с другими людьми. Если вам это интересно, кстати, напишите мне об этом в комментариях, и, возможно, я тоже сниму для вас такое видео. Если вы не можете что-то исправить, если действительно есть такие моменты, которые, никак вы на них не можете повлиять, я считаю, что не нужно на них концентрировать свое внимание, не нужно тратить на это свое время, свои нервы, лучше направить эту энергию на что-то другое, на то, что вы действительно можете изменить. Это не только, опять-таки, о внешности, о своем теле, это тоже касается любой другой ситуации в вашей жизни. Ребят, я ни в коем случае не хочу, чтобы вы расстраивались, либо разочаровывались, мол, как так, что вот ничего с этим нельзя сделать. Дело в том, что многие, знаете, врут и говорят о том, что вот за неделю можно похудеть там на 7 килограммов, можно там за 2 недели с помощью каких-то упражнений полностью избавиться от целлюлита навсегда, но это вранье чистой воды. Вообще это может быть для человека просто реально катастрофой. Вот человек, который никогда не занимался спортом, никогда там ничего не делал, и тот человек решает купить программу тренировок, которая ему обещает полностью избавить от целлюлита и похудеть там на 10 килограмм за полмесяца, либо за месяц. И этот человек рассчитывает на этот результат, и тут он понимает, что у него не получается, что у него совсем не тот эффект, который ему обещали. Что он думает? Он думает, что, значит, со мной что-то не так, значит, я делаю что-то неправильно, либо у меня настолько запущенный случай, что это просто со мной не работает, вот у других получается, у меня нет, либо он разочаровывается в этой программе, и все. И некоторые люди, они настолько расстраиваются, что они потом вообще полностью перестают заниматься собой, перестают заниматься спортом, потому что просто не верят в результат. Вот такое сильное у человека может быть потрясение. Поэтому очень важно доносить до людей правду, чтобы они понимали, что работа над собой — это действительно такой постепенный, долгий процесс, что жиросжигание имеет свои определенные правила, что есть такая штука, как индивидуальная особенность, генетическая предрасположенность, что все это влияет. Когда человек к этому готов, когда он понимает, чего ожидать, он не будет разочаровываться, он будет небольшими шажками, но он будет идти к своей цели, и он будет продолжать заниматься. Самое главное, что у человека не пропадет мотивация продолжать работать над собой. И рано или поздно он добьется лучшего для себя эффекта и станет лучшей версией себя. И так во всем, ребят. Это не только касается фигуры, работы над своим телом, это касается карьеры, личностного роста. Все вот строится с таких маленьких шажков, постепенно, да, иногда с застоями, иногда с какими-то ошибками. Самое главное — не терять мотивацию. Ребят, я очень надеюсь, что видео вам понравилось и было для вас полезным. Если да, ставьте лайк, а мы скоро увидимся. Пока!